Облавы, аресты и обыски. Спецоперация по борьбе с незаконной добычей янтаря сотрясает в Полесье, где долгие годы в тайне уничтожали природу. Среди задержанных полковник СБУ и целый зам прокурора Ровенской области Андрей Боровик. Первые результаты обысков у заместителя прокурора области показали и слитки золота, и большую коллекцию часов дорогих и мешки бурштина. Арестованные силовики крышевали разветвленную сеть нелегальных добытчиков и контрабандистов. И всех их еще предстоит задержать. Пытаются оплатить услуги высококлассных специалистов с тем, чтобы схему, которую я показывал на пресс-конференции, вот так вот развернув и свернув, найти у журналистов видео и попробовать прочитать. И громких заявлений после спецоперации хоть отбавляй. Мы видим, что тут была створена стейка злочинной организации по что-то. Но говорят силовики не обо всем. Какие тайны остаются за кадром? Вором в законе являетесь? Да. Неожиданный поворот. Как в борьбе за рынок янтаря схлестнулись с системой «воры в законе»? Что сегодня после громких событий на самом деле творится в регионах нелегальной добычи? Бандиты и депутаты, воры и силовики, все хотят янтаря. Секретные материалы про кровь, большие деньги и камень не пропустите. Ездить на прииски журналистам всегда приходилось на свой страх и риск. Весной мы побывали в одном из самых опасных сел Ровенской области – Уходской воле. Проселочными дорогами, лесными тропками. Мы километр за километром приближаемся к эпицентру нелегальной добычи янтаря. Сюда не рискуют соваться даже вооруженные правоохранители. Кажется, нас засекли. Если так, у нашей съемочной группы большие проблемы. А что вы так кухочку? А ну, мы там... а да. Такого мы не ожидали. Водитель грузовика сходу делает заманчивое предложение. Товар, брат, можно. Товар? Я самый товар. мои тут что на подъезде к селу выжженный лес. Это первый маячок. Мы уже совсем близко к месту добычи камня. Мы не успеваем заехать в село, как подсаживаем группу местных к себе на хвост. Останавливаться тут чрезвычайно опасно, поэтому село проезжаем насквозь. А вот и то место, которое оберегают мойщики янтаря. Один из самых больших и прибыльных лондайков Ровенской области. Из-за него тут готовы были убивать. Пролить кровь не составляло труда бандитам. Целыми группами они крышевали старателей. Причем не спонтанно, а очень и очень организованно. Ведь по данным наших источников в органах, зоны добычи янтаря делили между собой воры в законе. С одной стороны украинцы Лера Сумской, Андрей Недзельский и Леха Краснодонский. С другой стороны ряд авторитетных грузинских законников. Давай, ему, седу, Блин, убери, Недавно между двумя этими группами, говорят, мог случиться конфликт. Случайно ли воровские разборки за янтарь совпали во времени с громкой спецоперацией силовиков? Едем искать правду в другой район Ровенской области. Дубровицкий. Наши дни. Один из самых прибыльных участков сегодня пустует. Встречаем лишь одинокого старателя с сачком. Бачили людину с сачком. Это так званый бовтальщик, который Болтает после того, как старателі попрацювали, Он уже там свое счастье шукає, что они не забрали, что они не помітили. А чужаках в таких местах узнают моментально. По периметру любого из янтарных приисков местные добытчики выставляют так называемые фишки. вийшов посмотреть, что мы на поле приехали, что мы журналисты, что мы міліціонери. Около 10 лет назад это место принадлежало государственному предприятию Укрбурштын, а после его банкротства было облюбовано нелегальными старателями. Почему из держави на народовище Бурштину вильно выдобывать Бурштин выявилось невыгодно, не рентабельно. А старатели, как видим, до сих пор в этих околицах работают. Гектары перемоев. Земли, которые сейчас больше напоминают пустыню. На каждом шагу следы от старательских помп. По масштабам добычи видно, здесь явно работала не одна сотня моторов. Это так звана жилка. Жилка, знак того, что тут есть бурштин. Он бач, тоже кусочек полонеки лежит. Такого минуса набрать тоже каких-то долларов 15-20 за килограмм. И какую-то картину уже можно высыпать. О, бачишь, даже больше нашел. Однако на данный момент лишь единицы, рискуя собственной свободой, выбираются на поиски камня. Подними вот нас это дело, б***ь. мы в детстве мало, 700 рублей получает женщина, мы не работаем. Я за светло, мы забыли свет, за газ, за воду. Тут все просто. Копаешь, ешь. Не копаешь, живи в проголодь. В нашем рынке очень мало Легальної законної роботи. Це бюджетна сфера, якісь окремі підприємства, виробничі тисова галузь. А так, половина району живе з видобутку бурштину. Хтось на цьому наживається, а хтось виживає завдяки допомоги бурштину. А якщо вдруг хочеш копати, то платі за так званий білетик. Ну, как была работа, так звана программа діяла. Тут в билеты, а сегодня, как мы видим, може они так вискочили на свои страхи рызы Что же это за волшебный билетик? Про все секреты нелегальной добычи не понаслышке знает Сергей. Он одним из первых начал добывать солнечный камень в Ровенской области более 20 лет назад. Це люди где-нибудь повстали. Что зараз раздули эту проблему, Бо люди повстали, бо безплатно бесплатно хотят работать. Не башлять за билетики. По сути, билетик – это разрешение от крыши на нелегальную добычу камня. Своеобразная гарантия для старателя, что сегодня его не арестуют и не отберут на А за билетики кому кому приходите платить? Мусорам отвечают старшие чекисты. В нас все знают, что в нас кируют чекисты. В то же время, если ты не желаешь платить крыши, работать тебе просто-напросто не дадут. Платишь, работаешь, не платишь, не работаешь. А коли менты, вины билеты платить, а потом приезжай, а мы с другого дела. Как с другого дела? Ну, у нас же, каже в службе пару отделов. Цены на билетик зависят от места добычи. На хороших местах и такса соответствующая. Були білети по-разному. Починає от вже 2000-х, почав брати по 20 доларів на те час, потім по 50. За прошли год ми їх давали нам робити. Я в сутки платив штука 200, штука 300. В сутки. Однако это еще не все. Заплатив за работу. Отдай процент от добитого камня. Є 50 на 50, є 70 на 30. Плюс виробило 300 бригад. 500 тисяч доларів за 24 часа. Неплохие деньги, не так ли? Ну а на то, что останется, нелегальный старатель может себе ни в чем не отказывать. Там они услышали где-то в Киеве, что тут все миллионеры, да? Это не так. Миллионеры те, кто конкретно там крышует. Опасная экспедиция за янтарем. Мы проникнем на самые дорогие клондайки. Расскажем про главарей местной мафии. Узнаем расценки и разговорим информатора. Як змінилася ситуація на Полесье після череди громких арестів? Давайте же проверим, изменилось ли щось за час нашого отсутствия. Отправляемся на спецоперацію. Ми їдемо на один із найвеликих э, клондайків, так називають їх місцеві, місцевість, урочище Гальбин. Ви безпосередньо своїми очами самі зможете подивитися на той стан прав, який є на даний час. Неужели в Гальбіні до сих пор ревут мотопомпы? Руководитель оперштаба, созданого специально для борьбы з незаконною добычей янтаря, розказує, сколько людей намивали камінь. Масштаби поражають. 2014 році було до 10 тисяч людей, тільки на тих вандайках, на яких ми зараз будемо. Якщо порахувати... По відношенню скільки було задіяно транспорту, то тільки саморобних мотопомп для незаконного вибутку буштину було майже тисяча. В добичі янтаря задійствова практично кожен п'ятий житель Ровінської області. Що говорити тільки про видобуток і мовою офіційних цифр, озвучених мені над керівником місцевої служби безпеки України, то в пікові моменти лише у видобутку, незаконному видобутку бурштину, лише на Рівненщині задіяно понад 200 тисяч людей. Звісно ж, така толпа людей фактично блокувала двіження в окресних селах. Напевно, тільки води, скільки потрібно туди було завозити фурами. Фурами завозилося, провінція, продукти. По словам начальника оперштаба, янтарщики стали причиною того, що у селян почала пропадати вода в колодцях. Они використовували воду местных рек для своїх мотопомп. Старі люди розводять руками і не розуміють, як так трапилося, що в їхніх колодязях, в яких була вода на даний час. Після пару років користування старателями місцевими, не залишилося води. Но так было раньше. Теперь же шум мотопомпы старатели исчезли из Гальбина. Давай, давай, давай! Давай! Последствия бурной деятельности копателей янтаря поражают. Дуже обережно присувайтесь, идите за мною. Что мы бачимо под своими ногами? Тут был раньше лес. Вот, как бы тут отбывались какие-то работы, Навіть вчора, чи позавчора, чи тиждень назад, чи місяць назад, ми б бачили зовсім іншу картину. Тут би стояла піна, якщо б це недавно було, і ґрунт би був весь в глині. Місні старателі добивали янтарь гідроударами. В самому там слові вже таїться розрушення. Що таке гідроудар? Коли відбувається гідроудар в землю, зверху ми бачимо невеличкий такий простір до пів метра метр в діаметрі. Знизу вона має форму груші. Тобто в діаметрі може бути і 5-6 метрів. Якщо небережно ступати чи після дождю розмиється трошки, можливо туди впасти. Дуже багато населення пропадає тут. Навіть є факт місячної давності, людина в неділю пішла. І необережного поводження провалилася під яму. Потім похоронилися люди. Воду для своїх помп янтарщики брали із ріки. Тепер ріки нет. Ми зараз підійдемо до річки, і ви побачите, що від неї залишилося. Йдіть обережно, там, де темне, не ступайте. Йдіть за мною. Це тут ріка була. Це ота ріка, яка ми бачимо, показують в новинах, і з якої брали воду. Оце все, що від неї залишилося на даний час. Вся ця вода, вона уйшла. І коли вона повернеться, можуть тільки відповісти фахівці. І саме поразительне, що розрушає почву і ріки старателі своїми помпами. Не добивають і половини камня із одного янтарного пласта. Здобувається максимум до 30% всіх заліжів. Всі останні вони залишаються на місці. Фізично добути таким чином весь янтар і всі пласти зняти, це неможливо. А мілкі куски янтаря не можуть і не забрати. Он так і залишається, лежать на поверхності. Навіть зараз, якщо пройтись, ми, і, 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 пройде гарний дощ, ми можемо знайти пару камінців і ви побачите, що це таке. Вот он, солнечный камень. Мы без особого труда нашли его прямо под ногами. После янтарщиков на восстановление леса в Гальбине уйдут годы. Последствия будут расхлебывать будущие поколения. Видите, все, что остается от нашей земли. Это можно привести в порядок, надо соответствующую технику. Никакой рекультивации старатели, конечно же, не проводили и не проводят. Это просто остатки лунной поверхности, которая была раньше. По дороге вы прекрасно можете увидеть, что здесь не так уж много и техники проезжают. Здесь ездят наши полицейские автомобили. Теперь же в Ровенской области, как утверждает Сергей Науменко, массовой добычи янтаря нет. Я можу сказати, що на 95% зупинено во всіх районних центрах вибудобушного серця. Що я відношу до цих 5%? Ті місця, де чи згідно природних умов ми не можемо дойти в короткий термін. Так? Ми повинні йти і не можемо викликати туди групу, що оперативно, провести огляд місця події і вилучити мотопомпу. Однак аж то же це за міста, такі трудноприходіми. И что это за 5% территорий, куда не могут добраться полицейские? Мы выяснили, что массово продолжают добывать янтарь жители старого села и Кухотской воли. Эти кадры оттуда, всмотритесь. Добыча там продолжается не только потому, что туда трудно добраться. Нет, попасть туда опасно для жизни, даже полицейским не то, что небезопасно, небезопасно заходить малыми силами, так как многое население местное не воспринимает правоохранительных органов. Давай, бежны, бежны, бежны! Местные жители агрессивны, у них есть оружие, и в любой момент они готовы его применить. Умоляют, Та, эти танки есть. Ну, пожарный танк там точно есть. Это то, что я видел на свои глаза. Есть эти пушки к БТРам, уже даже покупали КПВТ, вот эти 14,7 миллиметра. Денег надо куда-то деть, вот себе по приколу купить. Они не воспринимают не только правоохранителей, но и украинскую власть. И что стоять на клундайках, особенно если вести мову про Рокитневский район, там село Єльне, старое село, ну, то там вообще небезпечно просто заезжать в навіть гости. Не те, что, насколько известно, там озброєні э, люди. О том, что бизнес продолжается, свидетельствуют и торги янтарем. Предложений в интернете предостаточно килограмма, такого. Привожу полкилограмма такого. Да еще и в кратчайшие сроки. Все быстро делается. Вечером я буду в Киеве уже с янтарем. Звоним по второму номеру. Нам сразу предлагают встретиться, чтобы показать товар. Идем смотреть. Вот шарик. Пять и пять. Такая цена. Пять и семь. Уже два цена. Ловенская. Ловенская. Олевская, да? Причем обороты измеряются далеко не в килограммах. Две тонны. За неделю. За неделю можно. Для оценки качества предложенного товара в эксперименте с нами участвует ювелирный дизайнер Ольга Троян. Она с янтарем на «ты». Я побачила на власні очі дуже якісний, гарний матеріал. Це Олевський бурштин. Якщо потімє, от кальєж щоб було таке ярке. Виявилося, що нелегально набагато не простіше знайти е, такі вироби. Куда же щезає унікальний український янтарь? Є, наприклад, ліцензована скупка називається. Це людина, яка от скупщик, який має кришу. Він там, який в якомусь на чи в машині, чи чи в будинку, а вже там об'являється старателям, і вони туди приїжджають, і його, його здають. Раніше більшою популярністю пользувався Китай. Відимо, тепер пінасителі китайський ринок. Польщі сейчас з чоловіком болтал. У него дають камень большими, вовнами. А може, все потому що в Польщі наш янтарь проще легалізувати. Чого на Польщу из-за того, що на Гданську є янтарна біржа і туди його можна легалізувати? Був вот такий приклад, що везли в... В вагоне контрабандный дуб, за це дали взятки прокордонникам и таможенникам, а там просверлили дырку и туда запхали янтарь. Камень вывозят фурами просто через границу. Все каміння, яке мы официально добываем, 3 тонны, в рік на рынок, только в Польше. 30 тонн, вот вам вся відповідь. По неофициальным данным, объем черного рынка украинского янтаря не менее 400 тонн в год. А это значит, что при средней цене на камень в 3000 долларов наша страна теряет от нелегальной добычи больше миллиарда долларов. Как же не заметить такую контрабанду, куда смотрят пограничники? С начала 2016 -го года было припынено больше 30 спроб незаконного перемещения в бурштину, а это в целом 530 килограммов. Названные пограничниками цифры – это мизер по сравнению с тем, сколько на самом деле воруется и продается, добытого на полесе янтаря. Это суттевая галузь, которая наполняет наш бюджет, которая даст возможность иметь ну, в межах 10-12 миллиардов гривен просто поступленные в бюджет. Не, не миллиард 700, как было в минулом году там, заплановано в бюджете на 2016 год, а десятки миллиардов гривень. Вот и янтарный дилер уверяет. Аресты и шумиха в прессе на самом деле не сильно влияют на ход этого бизнеса. Просто со временем места одних смотрящих займут другие. Люди умеют, люди работают. Чисто вот это все на публику, да? Да, это. Это сейчас просто власть меняется. Власть хорошо меняется. уже поменялась. То есть поменяется. Все еще меняется.